Я рада вітати усіх, хто приєднався до нас на Дніпропетровському державному інтерв'ю. Актуально і сьогодні у програмі мова піде про те, чим для Дніпропетровщини стане оновлена система професійної освіти. Усі деталі і тонкощі новацій, які відбуваються у цій сфері, нам розкаже наш гість. Це директор департаменту освіти і науки облдержадміністрації Олександр Демчик. Вітаю вас вже вкотре в нашій студії, Добре. пане Олександре. Сьогодні тема буде дуже цікавою, і перед нашою розмовою я пропоную переглянути соцопитування, яке підготували наші журналісти. Потім повернемося в студію. Нужны специалисты нам, не только юристы и экономисты. Специалисты, которые умеют работать руками и на станках. Это техникума колледжи, да, это вы имеете в виду. Но они, как я знаю, они ну, есть и сейчас ну, ведется образование. Профессионально-техническое образование, в принципе, на данный момент, ну, насколько я знаю, я просто учусь в ВУЗе. То есть я не особо понимаю, как это в принципе происходит, но знаю, что это намного ниже, чем сам ВУЗ. То есть, наверное, в принципе, те, кто учится в школе, для тех людей, я думаю, это важно. Общество сейчас нуждается у нас в таких сотрудниках, как ну, слесари, электрики, прочие люди. То есть, в любом случае, я думаю, что это необходимо. Посмотрите на тот же ЮМЗ, который сокращают. Если никому не нужны старые специалисты, то кому нужны новые специалисты? Ну, думаю, нужны, конечно. Молодые люди должны где-то работать, учиться чему-то. Поэтому... Рабочие руки всегда нужны. После войны были, назывались они фабзаучи. Это тоже ребята шли, семь классов кончали, шли фабзауч, и кончали его, имели рабочую профессию. И они восстанавливали то потом все. Раньше вот эти вот все профучилища выпускали очень хороших мастеров. Ребята шли по призванию. Там. И это в жизни, ну, ну они шли потом дальше работать, а сейчас негде учиться. Про профессиям рабочим. Нет. Профтехобразование – это вчерашний день, прошлый век. Он себя изжил, человечество пойдет по другому пути. Все профессии нужны, и все профессии важны, поэтому в этом нет ничего зазорного меня время как-то это было непрестижно, но на самом деле это же прекрасно, когда человек действительно владеет ремеслом, потому что, ну, на самом деле, когда смотришь на квалифицированного каменщика, как он работает с воодушевлением и делает какую-то красивую стену, или там, я не знаю, расписывает человек глиняные горшки, вот это ремесленчество, это прекрасно, хороший сапожник, я не знаю, хороший столер. Мы уже вернулись в студию. Пане Александре, достаточно суперечливые. Думки одни из запытанных говорят, что это позаменулое столетие, и другие бачают в этом Какая ваша думка. Знаете, очень интересный э, тезис был последней девушки относительно того, что э, все-таки рабочая профессии действительно востребованы, И тоже ремесленничество, оно востребовано. Вот как показывает практика во всех западных обществах, а то, что сегодня есть на Западе, оно постепенно опять-таки перетекает к нам. Поэтому э, учиться... Есть, где сегодня 55 профтехучилищ есть в нашей области. И вы знаете, как показывает практика, например, образовательных ярмарков, ярмарок, то иногда задумываешься при такой подаче хорошей, качественной, при таком промоушене своих учебных заведений, профтехучилища, просто у них настолько хорошая у некоторых реклама, что задумываешься, куда пойти, в ВУЗ или в профтехучилище. И поэтому, безусловно, без рабочих профессий ни одно общество никуда не пойдет, поэтому вряд ли это является позавчерашним днем, І тут розночлені скоріше бути не може. Ваша думка зрозуміла, і ми ще далі більш детально поговоримо про це і про європейський досвід, і про досвід Дніпропетровщини, який зацікавив іноземців, і про співпрацю з вишами, і про нові можливості для студентів. Але найперше ми вислухаємо відеозапитання нашого відкритого мікрофону. Будь ласка. Я будущий специалист по вопросам телекоммуникаций. Хотела бы узнать, нужно ли будет сдавать ЗНО для поступления в профтехучилище? Будь ласка. -а -а. Да, вы знаете, пока еще э, этот вопрос э, мы, мы можем сказать, что пока не нужно сдавать зно э, при поступлении в профтехучилище. Как это будет через два года, конечно, сложно спрогнозировать, потому что сейчас вся система реформируется очень быстро. Но пока это еще не актуальный вопрос. Будь ласка, наступное запитание. Я будущий специалист по электросвязи. Хотела бы узнать такой вопрос. Диплом какого уровня будут выдавать по окончанию профтехучилища? И еще такой вопрос. Могу ли я устроиться на работу? По поводу первого вопроса, диплом, это будет э, тот же самый диплом, когда девушка э, закончит проф.техучилище, это будет тот же самый диплом, э, который был и год назад, который есть и, и сейчас. Вопрос, устроится ли она на работу, э, в первую очередь, наверное, все-таки... Э, к ней, как к человеку, который поступает э, в училище и потом знает, что она пойдет по, работать по этой профессии или специальности. Но все-таки поддержку в этом вопросе надаете надают своим выпускникам? Вы знаете, на самом деле, э, вот, э, во многих профтехучилищах э, этот вопрос поставлен очень хорошо, потому что э, профтехучилище имеет э, дело с реальным Замолву. рынком, да. И профтехучилище подписывает трехсторонний договор с работодателем и уровень трудоустройства достаточно высокий, 87 Это уровень трудоустройства выпускников профтехучилища. И, ну, мы учитываем, что ряд ребят идут в армию после, ряд идут девушек в декрет. О, и в поэтому язык это поступай, вот эти 13 процентов, это 87 процентов, это достаточно высокий уровень э, трудоустройства. Это меня, может быть, и зацикавливают будущих своих абитуриентов, так? Да. Есть у нас наступное запитание Открыто в открытого микрофона, будь ласка. Скажите, будет ли меняться современная система профтехобразования, если будет, то как? Пане Олександре, это, мабуть, такая найглобальнейшее запитание, так? Вы знаете, сегодня над этим вопросом бьются очень много стран мира, потому что создать человека, который станет квалифицированным рабочим. По своей профессии, действительно, это сегодня приоритет не только для нашего общества, но и для Евросоюза, для Соединенных Штатов Америки. И задача одна, это приблизить выпускника максимально к рынку труда. То есть э, обеспечить прасе, его образование, да, да квалификацию э, она у него должна быть такая, э, чтобы работодатель э, не имел проблем с тем, чтобы его потом переучить. И вот приблизительно одна и та же задача сегодня стоит во всем мире. Поэтому, конечно же, будет реформироваться система образования для того, чтобы вот эту пропасть между работодателем и училищем просто убрать. Просто не валюваты, так? Есть у нас еще одно запитание, будь Я студент техникума сварки электроники имени Патона. Скажите, пожалуйста, у меня такой вопрос: поступающие в следующем году и выпускники этого года будут ли они поступать на старых условиях или им нужно будет адаптироваться к новым условиям этой системы образования? Пока еще условия сохраняются старые. Что касается тех ребят, которые будут поступать в 2015 году, ну, безусловно, как показывает новый закон правящего свиту, реформы будут, реформы будут достаточно серьезные. Техникумы, колледжи будут определяться, куда им идти. Они будут структурными подразделениями высших учебных заведений, или они станут... Профессиональными э -э -э училищами. И это достаточно серьезный выбор, который им предстоит сделать. То есть если говорить о европейском опыте, то ни в одной стране Евросоюза нет сегодня такого опыта, как у нас, что колледжи в том виде, в котором мы их имеем, техникумы, они являются высшими учебными заведениями. Вот у нас сегодня 61 техникум колледж, они все в структуре высшей школы и поэтому вот эта вот реформа которая наступает она дает четко возможность определиться колледжем техникумам кем вы хотите быть кого вы хотите выпускать либо младшего бакалавра либо квалифицированного рабочего тогда в первом случае техникумы идут под высшее учебное заведение, институты, университеты, во втором, во втором случае они становятся э, профессиональными училищами. До какого варианта наразі схиляются разработчики нового законодательства? Який будет больше отвечать европейским стандартам, или будет больше принятный для Украины? А, дело в том, что весь закон про высшее образование, он, конечно же, адаптирует нашу систему к той достаточно, кстати, разнородной системе высшего образования и образования, которая есть сегодня в Евросоюзе. Она действительно абсолютно разнородна. Но, тем не менее, есть определенные стандарты, они должны быть едины. У нас есть вектор, это Евросоюз, и мы должны понимать, что со временем рынок труда... Он границі буде розмиватися, і э, наш випускник должен бути максимально того, щоб конкурувати з всіми навіть самими Тобто Випускник газозварник, який отримав тут практику, може їхати до Польщі, скажімо, і там працювати, так? Например, так такі перспективи стоять. Ми сподіваємося, що буде і обратний процес, але це реальна економіка і говорю, що граніси розмиваються, і конечно же наш випускник должен конкурувати і з чехами, і з поляками, і німцями і так далі. Ми до цього маємо бути готові. Так і ще одне запитання, яке цікавить нашу молодь стосовно професійно-технічної освіти. Будь ласка. Я студент Днепропетровского техникума сварки и электроники. У меня такой вопрос. Расширится ли список профессий, которые можно будет получить? Пожалуйста, пане Александре, чи розшириться список, чи навпаки может, его звужувати, бо сьогодні більш сегодня спеціальності. Ви специально. Вы знаете, сегодня их достаточно много. Это список составляет более 400 профессий, поэтому вопрос в том, что его нужно приводить и, в принципе, Якось этим мы да. есть профессии, которые просто анахроничны сегодня и училища и техникумы в некоторых случаях производят просто безработных. И есть с другой стороны профессии, которых не хватает. И вот именно с этой целью в 2012 году совместно с Европейским фондом образования мы провели просто колоссальный труд. Было опрошено 400 предприятий. Это 10 от всех предприятий региона и 130 профессионально-технических училищ, в том числе и частных. И я хочу сказать, что, конечно же, этот анализ показал, что а, некоторые профессии нуждается в том, чтобы их вообще убрать, их подготовку в училищах. А некоторые профессии, конечно, должны наоборот быть включены в программу обучения. То есть если мы говорим сегодня о, об операторе компьютерного набора, ну понятное дело, что вряд ли этот человек уже будет, который получил такую профессию, будет востребованный на рынке труда. И поэтому такая колоссальная работа была проведена. Сегодня мы имеем уже этот весь анализ и действительно внедряем его в процессе работы с профессионально-техническими училищами, чтобы они не создавали безработных. С другой стороны... З другої сторони, звісно, і училище теж пані, що ані до быть... виходити на новий рівень, да. так і ось до речі, таке наступне дуже цікаве питання про те, що ви були у Турині і там безпосередньо доповідали на досить широку публіку про реформу, скажімо так, нашу місцеву, яка відбулась у Дніпропетровщині, і цей досвід був дуже цікавий для всіх, хто були там. Поділіться, будь ласка, чим от наші напрацювання зацікавили так. Знаете, опять-таки, действительно, на прошлой неделе мы представляли наш опыт в Турине, в главном офисе Европейского фонда образования. Были десятки стран. И вот мы выступали в секции с Тунисом и с Марокко. Я скажу, что моим коллегам задали по одному вопросу. Мне посыпался шквал вопросов. Это было 8 вопросов. Было сложно записывать, отвечать. Очень быстро все было. Но, значит, есть живой интерес. В чем он проявился, наверное, в том, что проект интересен сам собой, по себе. Вот 400, как я уже сказал, предприятий проект тех профтехучилище. Вот мы вышли на методику, которая позволила как-то улучшить сетку профессионально-технических училищ. И мы действительно в 2013 году вышли на то, что 6 училищ, они по три пары училищ в итоге объединились в три училища в три профессионально-технических центра. В итоге училище получили лучший менеджмент, лучшие… Объединяли свою науково-техничную базу, так? Да, это было объединение технической базы. Ну, в первую очередь, конечно, это лучший менеджмент, который позволил, в частности, увеличить набор в этих училищах. И понятное дело, что в долгосрочной перспективе, когда объединяется слабое профтехучилище и сильное, будет доминирующая, будет распространять свой стиль управления. И Потягувати то, яке більш слаба, і ате виграють всі. І от це вот навірно і визвало такий живий інтерес інтереси дії європейських коліг. Ми сьогодні говоримо про те, що покращуються умови навчання, прагнуть співпрацювати з роботодавцями. А чи багато сьогодні бажаючих вступити до ПТУ? Чи є сьогодні конкурси? Чи можливо все ж таки не вистачає набору? Ви знаєте, є проблеми. Мы говорим сегодня о том, что только 16% выпускников 9 класса и 14% выпускников 11 класса, они хотят идти в училище. Дисбаланс просто колоссальный. Вот если мы говорим о контингенте профтехучилищ, это 26,5 тысяч человек. Если мы говорим о количестве студентов, то это 160 тысяч. Вот вы себе представляете, какое количество, скажем, инженеров, ну, если очень упростить, да, приходится на одного рабочего. Так, для того, чтобы развивалась училище, училище, бы сравнительно наполненность студентам, так? Э, конечно. И потом получается так, что человек получает э, так называемое высшее образование, потому что как он закончил, э, это еще есть один вопрос. И он идет э, переучиваться, и он получает потом рабочую профессию, которая э, позволяет ему заработать себе на хлеб. То есть такой зворотный процесс, и, мабуть, завдання провести э, певну такую информационную работу в школах, так? А бы зробила сделала свой правильный выбор. Да, ну мы с этой целью проводим э, такую выставку о карьера карьеры и ежегодно ее посещают э, более 6 тысяч учеников, выпускников. Поэтому все-таки э, пытаемся ориентировать на правильную, в правильную стезю э, выпускников школ. У нас хвилинка залишається, і ось ми говорили про ті позитивні зміни, які очікуються. І чи буде професійна освіта мати якийсь вплив на роботу вищих навчальних закладів в майбутньому? Я хотів би сказати, що от, коли це розграничення і технікуми коледжі определятися. То ну, випуск, випускник у школи буде легше сорінтуватися, куди ж он все-таки хоче. Он хоче бути парикмахер, парикмахером, або він хоче бути все-таки математиком і чим він хоче займатися. Але Наука, в будь-якому или... випадку да. мати роботу, так і мати свій заробіток. Я дякую да. за те, що ви сьогодні були з нами. Дякую, друзі, теж за те, що були з нами, за те, що дивились. На все добре. Це було інтерв'ю актуально. Побачимось.